Давайте поднимем свою Библию и сделаем исповедание веры. Поднимите вашу Библию. Знаете, это есть Слово Божие. Давайте скажем со мной: Господь, я благодарю Тебя за Твое Слово, которое разрушает всякие дела дьявола. Мы благодарны Тебе, Господь, что это не просто книга. Это есть Бог, который превратился в плоть. Который превратился в плоть. Написано, и Слово стало плоть. Мы верим Твоему Слову, что это не просто Слово, это слова жизни. То, что даст здоровье моему телу. То, что даст улыбку моим глазам. То, что даст веселье моим сердцам. Моему сердцу. Я благодарю Тебя, Господь, за силу Твоего Слова. Что это Слово изменит меня. Поднимет меня. Укрепит меня. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Я вижу, что многие из нас еще не приходим со своими Библиями. Я прошу вас, приходить со своими Библиями все равно. Хорошо? Мы приветствуем вас, присутствующие. Как ваши дела сегодня? Мы приветствуем членов церкви, прихожан. Мы также приветствуем наших неприятелей. Враги, которые присутствуют. Мне сказали, что пришел наши друзья из Комитета по делам религии, управления городского, с милиционерами, чтобы очередные протоколы писать. Мы тут. Мы еще не исчезли, пока Иисус не придет. Аминь. Все хорошо. Иисус делает такое чудесное дело здесь. Разве кому-то это может не нравиться? Жалко. Но это реальность. Библия говорит, всякий, кто хочет жить благочестивую жизнь, будет ненавидим. Аминь. Вы можете меня собрать. После проповеди, все равно не соберете. Я тут законно. Аллилуйя! Аминь. Слава Господу. Давайте откроем первое послание Петра, 2 глава. Я хочу продолжить ту проповедь, которая была начата в прошлый четверг. Я обещал вам, я помню, что мы продолжим эту проповедь в следующий четверг. Так? Вы помните? Но я прошу прощения. Вместо следующего четверга мне нужно продолжить, закончить ее сегодня. Потому что, я слышал, что кто-то приедет к нам в следующий четверг. Очень хороший пастор из Санкт-Петербурга. И, возможно, я не буду проповедовать в следующий четверг. Может быть, я буду проповедовать, но это уже будет другая проповедь. И просто я поэтому хочу закончить эту проповедь сегодня. Хорошо? Нормально? Если вы не успели слышать первую часть этой проповеди на прошлый четверг, вы можете взять, конечно, запись, аудиозапись или видеозапись и посмотреть потом. Я проповедую на такой теме. Свет, сияющий во тьме. Это вторая часть этой проповеди. Свет, сияющий во тьме. И я читаю первое послание Петра, 2 глава, с 11 стиха по 17. С 11 стиха по 17. 1 Петра 2, с 11 по 17 стихи. Возлюбленные, прошу вас, как пришельцев и странников, удаляться от плотских похотей, восстающих на душу, и провождать добродетельную жизнь между язычниками, дабы они за то, за что злословят вас, как злодеев, увидя добрые дела ваши, прославили Бога в день посещения. Итак, будьте покорны всякому человеческому начальству для Господа, сорули как верховной власти, правителям ли, как от него посылаемым для наказания преступников и для поощрения делающих добро. Ибо такова есть
воля Божья, чтобы мы, делая добро, заграждали уста невежеству безумных людей. Как свободные, не как употребляющие свободу для прикрытия зла, но как рабы Божьи. Всех посчитайте, братство любите, Бога бойтесь, царя чтите. Свет, сияющий во тьме. Я хочу делать маленький обзор, то, что мы говорили в четверг, что Бог поставил нас здесь на земле или планете Земля, и нашел нас как христиан верующих. Не потому, что мы лучше, чем других. То думаешь, что Бог его нашел, потому что он лучше, чем других. Нет, абсолютно нет. И не потому, что мы богаче, чем других. Поэтому Бог дает такой принцип в Библии, что в Царство Божие все нормально. Поставьте, что в Царство Божие люди входят в это Царство или рождаются в это Царство, независимо от твоего образования, независимо от твоих позиций и должностей. Царство Божье, Бог приводит людей туда через веру. Аминь. Не слушайте меня. Только через веру Бог приводит людей. То есть каждому человеку доступна вера, если он хочет. Вера – это дело решения. Ты сам принимаешь решение верить в Господа Иисуса. Так что мы были грешниками, мы были потерянными. Но Бог нас нашел и спас нас. И когда Бог спас нас, вы заметили, что Бог не сказал, ага, конечно, настоящая жизнь наша начнется в Царстве Небесное. Так что вы уже спасены, я хочу, чтобы вы перестали жить. Прощайтесь с жизнью, вы спасены, идите на небо, вы там будете жить. Нет, Он спас нас от грехов, но все равно Он оставил нас здесь на земле по какой-то причине. Мы спасены сейчас. Вы, конечно, понимаете, что наша родина теперь есть на небе, есть небо, Царство Небесное. Именно поэтому в этом стихе, в 11 стихе, вы видите такое странное обращение к нам, верующим. Написано, возлюбленные, прошу вас, как пришельцев и странников. Бог просит нас, как странники и пришельцы. То есть мы с вами есть кто? Странники и пришельцы. Почему Бог обращается к нам таким образом? Называет нас верующими, которые здесь живут на земле. Странники. Он нас не назвал украинцы, или африканцы, или американцы, а странники и пришельцы. Потому что у нас есть на самом деле родина. И наша родина вовсе не Украина. И не Африка, или где-то другое. Наша родина есть на небе. Потому что мы родились заново. Мы родились в Божье Царство. Наша родина на небе. Мы есть граждане неба на самом деле. Вы видите, Библия говорит, что рожденный от плоти есть плоть. Мы все родились от плоти. Что значит рожденный от плоти? Это значит рожденный от матери, от женщины. Потому что мы все рождаемся уже в грехе. Потому что наши родители, предки все были грешные. Даже если они не были грешными, и такого нет, все грешные, то, вы знаете, Адам там грешный. И от линии Адама все рожденный человек рождается грешным. И поэтому мы рождены от плоти. И Бог поэтому говорит, рожденный от плоти есть плоть. И рожденный от плоти Царства Небесного не увидит. Что тогда нужно делать, чтобы увидеть Царство Небесное? Евангелие от Иоанна 3 говорит нам, 5-6 стих, что рожденный от плоти есть плоть, но рожденный от Духа есть кто? Дух. Для того, чтобы наследовать Царство Небесное, нужно не только родиться плоти, все рождаются по плоти, но чтобы наследовать Царство Небесное, чтобы войти в Божье Царство, нужно еще и родиться от Духа Божьего. Вы понимаете, да? То есть, для того, чтобы человек мог квалифицироваться на должность Дитя Божие, ему необходимо родиться от Бога. Для того, чтобы человек мог говорить, что я иду на небо, он должен знать, что он гражданин неба. Он должен родиться от Бога. Поэтому, несмотря на то, что мы живем здесь, на планете Земля сейчас, но на самом деле мы уже родились заново. Мы есть граждане Земли, да,
Но временное наше гражданство. Мы есть на самом деле по-настоящему граждане того царства Божьего, от которого мы теперь родились заново. Вот почему нам не хочется поступать, как мир поступает. Вот почему мы больше не хотим гулять, как мир гуляет. Вот почему мы больше не хотим обманывать людей, как мир обманывает. Вот почему мы больше не курим, и не пьем, и не злословим. Потому что когда кто-то рождается от Духа Божьего, вы увидите разницу. Если кто-то пришел к Богу по вере, поверили, приняли Иисуса, то он тут же, мгновенно, рождается его Дух. Рождается заново. Почему Дух? Потому что я и вы есть не плоть. Плоть моя, видите, я темнокожий. Но я, допустим, кто-то воспринимает человека только по плоти. Но вы, это не есть плоть, но тело. Ваша личность, моя личность есть человек, который внутри меня. Есть настоящий Санды внутри. Настоящий вид уже есть внутри. Это ваш дух. Почему, когда люди умирают, они лежат как трупа, да, мы говорим. И мы говорим, что трупа лежит, и мы говорим, он умер. Как это он умер? Он же лежит, вот он тут. Почему мы говорим, что он умер? Мы говорим, что он умер, потому что его сердце перестало бить, а это сигнал, подсказка, то, что его дух ушел. И когда дух человека покидает его тело, неважно, насколько это тело теперь еще красивое выглядит. Неважно, насколько это тело разодетое или раскрашенное, она трупа. Ну, труп есть труп. Он ни к чему уже не годен. Вы понимаете меня сейчас, да? Почему он, человек был вчера, говорили, что он умер. Я его вижу, как это он умер. Вот он тут лежит. Он умер, потому что его настоящий человек покинул это тело. Он ушел к Богу. Поэтому, когда настоящий человек покидает тело, становится ненужное. Тогда люди начинают понимать, что тело это не есть человек. Тело есть дом, где он жил, пока он здесь жил на земле. Вот. А он сам, который ушел от его духа, куда он ушел? От его плоти, от его тела. Куда он ушел? Он ушел, чтобы вернуться к своему создателю и дать создателю отчет за прожитую жизнь. Вы слышали когда-нибудь о страшном суде? Страшный суд. Вот. И что происходит, когда это дух покинул это тело? Мы говорим, он умер. Но по-настоящему, люди, которые пережили клинический смерть, знают, что по-настоящему он же, человек, который умер. Когда и люди говорят, он умер, он стоит рядом. Ну, за еще несколько минут, секунд будет стоять рядом. А потом какой-то дух придет. Либо ангел Божий, если он был верующим, он служил Богу. Либо ангел сатаны. Соберет его настоящего. Но он стоит. Почему как это он стоит? Потому что как только что он покинул это тело, его дух, эта личность, которая умер, он входит тут же, приобретает новое тело. Новая плоть. Но мы уже не видим, мы уже не способны с вами видеть его. И мы говорим, что он умер. Не потому что он исчез, не потому что он растворялся. Это примитивно. Он не растворялся. Он просто стал он просто вошел теперь в духовное тело. Не тленное тело. Не физическое тело. То есть он же реальная личность, такой же, как он был. Когда мы с вами умрем, вы убедитесь, что мы узнаем друг друга там. Мы сможем принимать друг друга, обнимать друг друга. Ну, как мы живем сейчас тоже. Только это не будет физически, то, что можно видеть физически. Это как Иисус, он есть сейчас здесь, хотя мы его не видим. Он есть в другом плоти, это другое измерение. То есть твой дух, ты сам себя не видишь. Ты не видишь своего духа. Ты видишь только тело, где ты живешь. Поэтому это глупо для людей, стараясь заботиться о своем внешнем, о своем теле, одевая себя дорого, раскрашиваясь и так далее, не задумываясь о своем внутреннем человеке. Поэтому люди пропадают. Поэтому, когда человек начинает жить только ради своего удовлетворения и удовольствия, он пропадает. Это называется жить по плоти.
И поэтому, когда мы читали это местописание, написано, что вы, странники, вы граждане другого царства, вы граждане неба, вы родились теперь от Бога, ваш духовная личность, ваш дух уже возрожден. Теперь вы не должны жить по плоти, вы не должны жить по плоскому. Вы теперь должны жить не как все остальные люди живут вокруг вас. Потому что все, кто не рожден от Бога, живет по плоти. Но вы теперь уже возрождены в духе, начните жить по Слову Божьему, согласно Слову Господа. Вы слушаете меня, да? Потому что когда человек не спасен, он не знает, что его личность это то внутри закрыт. Это его дух. Он старается делать все, чтобы кушать хорошо. Он качается, чтобы выглядеть здоровым. Но на самом деле его настоящая личность и его настоящее здоровье это дух его, как он внутри. Вы понимаете меня, да? Поэтому, если мы, будучи христианами, когда мы уже пришли к Богу, вы заметили изменения в своей жизни, когда вы пришли к Богу. Невозможно, чтобы человек, да, можно приходить в церковь и не прийти к Богу еще. Но если человек уже пришел к Богу, его дух, когда он принимает Иисуса Христа, его дух тут же возрождается. Ты начинаешь видеть изменения, какая-то радость и покой приходит. Ты начинаешь видеть, что мне не хочется делать то распутство и грехи, которые я делал раньше. Не хочется делать это раньше, больше. Мне не хочется обманывать людей. Мне не хочется драться. Мне не хочется бить людей. Мне не хочется поступать, как я поступал раньше. Почему? Потому что твой дух ожитворился. Родился по образу Бога. Ты родился по духу. А дух есть Бог. Дух Святой есть Бог. Ты родился по образу Бога. И раньше ты родился по образу Адама. И поэтому ты грешил. Это было естественно для тебя грешить. Потому что все вокруг так и грешат. А когда ты рождаешься по образу Божьему, ты видишь изменения. Ты не хочешь больше грешить и жить по плоти. Что значит жить по плоти? Это значит жить по то, что ты знаешь, по плотским похотям. Ты раньше, может украсть, обманывать, солгать, блудить, колоться, пить, и так далее. Это жизнь по плоти. И Библия говорит, когда вы уже родились так, не думайте, что, конечно, вам не хочется делать, но вы все еще принимаете решение. Вы все еще можете сами принять решение, что я все равно буду колоться, я все равно буду пить, я все равно буду блудить, допустим. Да, ты свободен. Бог никого не заставляет. Бог, мы не роботы, вы понимаете? Мы с вами не роботы. Мы есть живая личность, и Бог дал нам свободную волю. Бог никого никогда не заставит что-то делать. Если бы Бог был как я бы заставил все покаяться. Но если Бог бы заставил людей покаяться, тогда человек уже не человек. Человек уже называется как механизм. Это уже будет как компьютер, как кнопка. Сделай это. Нет. Но человек есть человек, потому что Бог ему дал свободную волю. Он сам, он гомосапиens, он думает и принимает сам решение. Бог дал ему эту способность. Но поэтому он дал нам разум, чтобы принимать разумные решения. Вы понимаете меня, да? Поэтому Библия говорит, теперь, когда мы уже родились заново, мы пришли к Богу, мы видели за собой изменения. Все равно твоя плоть, которой ты служил все время, захочется все равно где-то поступать по-плотски. Твоя плоть, твоя старая природа, захочется все равно как-то, вы понимаете, как-то делать то, что она привыкла делать. Но ты теперь уже знаешь, что ты возрожден, ты новый человек. Поэтому как возрожденный человек, ты говоришь, нет, я буду жить правильно, по совести. Я буду жить так, как нужно. Я буду жить как Бог требует. Вот то, что имеется в виду, когда говорится в 11 стихе. Вы видели 11 стих? Что возлюбленные, прошу вас, как пришельцы из странников, это значит, вы не люди плоские. Вы не люди мира сего. Не живите как люди мира сего. Не живите по плоти, угождая своим амбициям. Написано, удаляться от плоских похотей. Зачем нам нужно было удаляться от плоских похотей? Потому что плоские похоти и плоская жизнь – это свойства невозрожденные, неспасенные людей. Люди мира сего. Вы понимаете, что я говорю?
То есть, это свойство людей мира сего. Люди, которые еще не родились второй раз. Когда человек рождается второй раз, он рождается в Царство Небесное духовно, и он уже не хочет. Он уже не раб греху и плоти. Но если человек не контролирует себя, не будет себя контролировать, он будет поступать, как и другие. Вы знаете, грешить – это не проблема. Что такое пить? Пить запросто. Колоться, ну возьми, удали себе. Или гулять. Это не проблема пить. Это не проблема, люди говорят, как это ты пришел к Богу. И ты не пьешь, ты не куришь, ты не колешься, ты не гуляешь. Ты что, ты уже стал вообще? Нет, дорогой мой. Не потому что я стал дураком, или потому что я стал, как они говорят, зомби или баптистом. Нет, потому что я раньше все время не хотел все это вещи делать. Но я не способен самому себя переломать, чтобы это не делать. Но когда я прихожу к Богу, Бог меняет мою внутреннюю сущность. Я возродился в духе. Поэтому меня приобретает, Бог мне дает силу жить так, как нужно жить. Чтобы пить, я могу сегодня же пойти в ресторан и выпить. Это не проблема, это не героизм не пить. Пить, вернее. Это не героизм пить. Это не героизм колоться. Это не солидность, это не какая-то крутость. Изменить жену или иметь любовников. Это примитивность. Это нищенское мышление. Каждый способен на это. Иди к бомже, он тоже может колоться. Он тоже может пить. Но не пить. И не колоться. И не гулять, не менять мужа и жену. Способны на это только люди высокого ранга. Ты говоришь, я не такой. Я все время это делал. Поэтому приди к Богу. Когда ты приходишь к Богу, Бог возрождает твоего духа. Ты оживился. И Бог тебе дает сверхъестественную способность быть сверх твоих способностей. Потому что, и что нужно, чтобы вот так прийти к Богу и получить эту способность? Верою, надо просто прийти. Надо просто принять решение, что Господь Иисус, я принимаю тебя сознательно. Как только что ты это делаешь, и ты это делаешь искренне, ты обнаружишь изменение. Что-то произошло внутри. Ты изменился на 180 градусов. Да, и ты еще хочешь делать то, что ты делал раньше, но внутри ты знаешь, что я другой человек уже. Я уже другой изменился. Что случилось? Ты родился теперь не просто на земле. Ты уже был на земле, но теперь ты родился в Царство Небесное. Ты стал по образу Бога. Ты стал гражданином неба. Поэтому ты уже имеешь власть самому сказать нет пьянству, нет алкоголю, нет наркотики, нет изменам, нет лжи, нет воровству и так далее. Потому что Бог тебе дает сверхъестественную силу теперь это сказать. Потому что ты родился не просто по плоти теперь, ты родился по духу, а дух сильнее плоти. То есть Бог сильнее сатаны. То есть Божье, Божье, наш дух сильнее нашей плоти. Потому что когда наша плоть умирает, наш дух продолжает жить, переходит в новое тело, которое лучше и не умрет никогда. Аминь. Поэтому Бог говорит, вы уже теперь граждане неба, вы пришельцы теперь на земле, вы граждане неба, вы странники теперь на земле, поэтому как граждане неба, убегайте от чего? От плотских похотей. Что такое плотская похоть? Для тебя это может быть слишком много кушать, допустим. Некоторые есть рабы, их не рта, аппетита. Некоторые есть рабы, их не аппетита пить. Некоторые есть рабы, их не аппетита колоться или двигаться. Некоторые служат вещи, они становятся рабами этих вещей. So есть плоть. Ты не знаешь, может быть, ты не пьешь, ты не куришь, но ты знаешь, что у тебя есть другие проблемы. Ты лжешь, допустим, обманываешь. Ты лентяй, допустим. Это тоже плоть. Поэтому Библия говорит, когда мы приходим к Богу, мы должны избегать от чего? От плотских похотей. Да? Когда мы приходим к Богу, сразу, допустим, когда я пришел к Богу, люди заметили разницу. Я ходил в дискотеку, я все переворачивал, все с утра до вечера двигался. Но когда я пришел к Богу, я перестал это делать. Люди видели, мои друзья все видели, что что-то со мной произошло. Но я сам внутри, я знал, что я еще далек от совершенства.
Я мог еще где-то там, то, да, но поэтому Бог говорит, что да, мы уже спасены, да. Но мы должны все еще работать над собой с помощью Библии. Вот почему мы приходим в церковь, вот почему мы читаем Библию, вот почему мы молимся, вот почему мы ходим к Богу. То есть будет давление на тебя постоянно вернуться назад. Но ты должен сам принять решение двигаться с Богом. Это о чем мы говорили в прошлый раз. Аминь. Это просто краски, другими словами, конечно. Я дал вам краски, иллюстрации того, что мы говорили. So, наш большой враг, наш самый большой враг, это не дьявол. Наш самый большой враг даже, это не соседи или родственники, теща, свекрови. Это вообще. Но это даже не дьявол. Почему? Наш самый большой враг, это наша плоть. Если ты сам сможешь сказать нет, согласиться с Богом, Бог тебе поможет. Я спросил в прошлый раз, кто раньше пил, кто раньше кололся, кто раньше двигался, но изменял и гулял. Многие люди поднимали свои руки. Я говорю, после того, как вы перестали все это делать, то видел, что ему стало легче жить. Все поднимали свои руки опять, видите? Потому что сама плоть, написано, плоть, плоские похоти, восстающие на душу. Плоская похоть. Зачем, дьявол дает нам плоские похоти? Чтобы уничтожить наш дух. Чтобы восстать на наш дух. Чтобы нас тянуть обратно в мир. Аминь. Мы граждане неба. Почему тогда я назвал проповедь «Свет, сияющий во тьме»? Это вам всем известно, что весь мир живет по плоти. Весь мир находится во тьме. И когда Бог, потому что Бог не забыл об этом мире, Бог не хотел бросить мир, Бог находит выход для мира. Бог, что Он делает, когда Он хочет изменить, допустим, вы работаете в банке, допустим. И Бог видит, что в этом банке все неверующие. Все живут по мирским и по плотским похотям. И Бог хочет принести свет туда. Бог спасает вас, кого-то оттуда. Или, допустим, ваш род. У вас многие проблемы были в вашем роду, или в вашей семействе и так далее. И Бог видел, Бог находит людей. Кто меня прослушает. И Бог спасает вас, чтобы через вас свет мог прийти в этот банк или в ваш род. Когда вы, почему, каким образом свет придет? Потому что вы там, Бог живет в вас, Иисус живет в вас, а Иисус есть свет мира. И об этом мы говорим. 12 стих. Посмотрите, пожалуйста, 12 стих. И провождать. То есть Бог говорит нам, как нам провождать нашу жизнь здесь. И провождать добродетельную жизнь между язычниками. То есть между неверующими. Мы должны какую жизнь проводить? Благодетельную жизнь. Это значит порядочную жизнь. Потому что мы рождены от Бога. Потому что мы спасены. Мы, допустим, в этом банке, люди видели, что я раньше сплетничал со всеми. Теперь я спасен, мне уже не хочется это делать. Они видят, что с тобой, ты уже другой. Я раньше пил, наливался со всеми, я больше это не делаю. Ты уже другой. Расскажи нам. Я больше раньше был грустным, жаловался на всех и на все. Теперь я не жалуюсь на жизнь. Теперь я радуюсь жизни. Люди говорят, что с тобой? Что-то произошло? То есть, таким образом, я принес свет в этот банк. Когда я проповедую об Иисусе, я рассказывал людям, что есть жизнь, есть праведность, есть святость, есть порядочность, есть Бог, который помогает. Этим самым тоже я приношу свет в эту тьму. Аминь. То есть, братья и сестры, тогда, когда Бог принял решение принести свет в вашу семью, тогда, когда Бог принял решение принести свет в место вашей работы, тогда, когда Бог принял решение принести свет на вашу улицу или на ваш подъезд, Бог принял решение вас спасти. Потому что свет иначе не придет, как только через человека, который носит этот свет, который носит Иисуса, который спасен Иисусом и носит Иисуса. Каким образом я приношу этот свет? Да, когда я проповедую об Иисусе, Иисус сияет. И когда я живу благодетельную жизнь.
Потому что моя жизнь отличается от жизни системы мира сего. Моя жизнь уже проявляет и сияет, и рассказывает о жизни Царства Небесного, о другой жизни. И этим самым тоже я сияю, я приношу свет. Как отец Сергий говорил, что происходит, когда включается свет в темной комнате? Кто знает? Темнота уходит. Темнота уходит. И не важно, какие темноты, как называются, они уходят. И поэтому, может быть, вы даже не заметили, насколько произошли изменения в вашей семье или там, где вы живете. Но если вы живете по-христиански, вы живете богобоязненно, то я вам скажу, уже некоторые тьмы уже ушли из вашей семьи, из вашего дома, из вашей работы. Если вы ведете благодетельный образ жизни, ваша жизнь сияет. Да, неверующие будут вас ругать, что чего ты не пьешь рюмку? Ты что? Ты вообще сектантом стал. Они будут ругать тебе, они будут говорить, что ты не такой и так далее. Но внутри они завидуют тебя. Вы слушаете, да? Они завидуют. Они хотят быть такой, как ты, только им не хватает силы. Или гордость мешает. Они не хотят жертвовать и пускаться. Говорят, я нуждаюсь в Иисусе. Поэтому Библия говорит, провождать добродетельную жизнь между язычниками, между неверующими. Дабы, чтобы они, чтобы неверующие, за то, за что злословят вас, это привычное дело. Вы слушаете меня, да? Это привычное дело, чтобы вас злословили, когда вы приходите к Богу. Это нормально. Что такое злословить? Это значит говорить плохое слово, злое слово. То есть злое, сплетничать о вас, или ругать вас, или говорить, что ты не такой, ты вообще. Это нормально. Это, если вообще тебя не говорят плохо, значит ты что-то не делаешь правильно. Поэтому, когда нашу церковь ругают, как раз. Когда пастора угрожают, тогда, как раз. Это значит, мы все делаем правильно. Мы все делаем правильно. Потому что если бы мы не отличаемся от всех, значит мы делаем, значит дьяволу, мы не опасны для сатаны. Если все курят, мы тоже курим, все гуляют, мы тоже гуляем, все разводятся, мы тоже разводимся, все бьются, мы тоже бьемся, все колятся, мы тоже колемся. Мы свои люди. Дьявол скажет, а это свои. Пускай они ходят в церковь сколько хотят. Это просто ерунда. Пускай ходят, поют сколько хотят. Но если они живут той же самой жизнью, как все, без проблем. Они меня не волнуют. Они мои все равно. Но когда мы составляем дьяволу нервничать и переживать, значит, мы что-то действительно реальное имеем, оригинал есть. То есть, это не фальшь. Это реально. И поэтому если кто-то начинает ругать тебя, что ты не так, ты такой изменился, почему ты не такой? Знаешь, что, слава Богу, я попал, я пошел по правильной дороге, значит. Вы поняли, да? Это значит, вы ходите правильно. И Бог говорит о том, что если так начинают ругать нас, мирские люди, или говорить плохо о нас, что нам делать? Написано, чтобы за то, что они злословят вас, 12 стих, как злодеев, увидя добрые дела ваши, прославили Бога в день посещения. Братья и сестры, даже если люди ругают нас, ненавидят нас, бьют нас, или судятся с нами, Бог говорит, продолжайте дела. Какие дела? Добрые дела. Поэтому мы свет. Если бы я, допустим, сказал, я верующий, допустим, и кто-то меня обижал, и я тоже обратно его обижаю, этим самым я не являюсь светом. Я не проявляю свет Божий. Потому что я делаю то, что люди мирские бы делали. Какой же тут свет? Но когда я делаю добрые дела, людям, которые меня ненавидят, людям, которые я даже не знаю, когда вы пришли в эту церковь, разве я вас знал? Нет, потому что я знал, что я дитё Божие, я знал, что это моя обязанность помочь вам, кто бы вы ни были. Есть люди, которые приходят ко мне после того, как они уходят в церковь год-два,
Они говорят, просто мы пришли покаяться. За что? Я пришел сюда, чтобы посмотреть на этого негра, который кричит. А потом я покаялся. Я говорю, молодец. Или кто-то говорит, я пришел сюда, чтобы сказать, я ищу, чтобы поймать вас в чем-то. А потом вы называли мою болезнь. Я посмотрел, я говорю, как раз он попался. Если я не исцелюсь, все. И я вижу, все перестало болеть. Что-то перестало, мое сердце изменилось, злость ушло. И я хочу, чтобы вы простили меня. Я говорю, ну что, все равно. Это то, что делает свет. Люди видят, что ты другой. Ты поступаешь по-другому. Поэтому Библия говорит, когда даже вас злословие, там, где мы работаем, братья и сестры, если ты работаешь где-то, это не важно, у христиан или у нехристиан, ты должен быть там светом. Что значит быть там светом? Я верю, что христиане должны быть лучшими работниками везде. На заводе, в фирме. Мы должны больше всех работать. Это значит, мы светим. Если когда другие берут прогулку, или как это? Да, прогулку, больничную, по каждому поводу, мы говорим, нет, я буду работать. Когда они приходят на работу в 9 и говорят, что они пришли в 7, мы говорим, что нет, 9 пришел. То есть мы являемся образом Божьим. Библия говорит, что вы должны делать правильно, своими правильными делами, эти люди будут потом прославлять Господа. Вы слушаете меня? То есть христиане должны, поэтому мы были спасены, братья. Давайте, есть некоторые братья, давайте будем говорить, как оно есть. Есть некоторые христиане, даже в нашей церкви, которые, потому что они работают у христиан, у других христиан. Допустим, я знаю, что, мой начальник христианин. И поэтому я могу себе позволять, что я хочу. Я могу себе позволять, он поймет меня, я христианин. То он тебя не поймет. Хорошо, даже если он тебя поймет, Бог тебя не поймет. Потому что ты оскорбляешь имя Бога этим. Зачем тебя Бог спас в первую очередь? Чтобы светить. Чтобы быть примером для мира сего. Братья и сестры, Бог нас спас, исполнил нас Словом Божьим и дает нам слушать проповеди, чтобы мы могли жить, не просто жить лучше мира, но чтобы мы могли быть стандартом для мира сего, примером подражения для мира. Не мир должен учить нас, это мы должны учить миру быть порядочными, быть праведными. Поэтому Библия говорит, даже когда люди нас ругают, даже когда люди нас не воспринимают, что мы должны делать? Продолжать добрые дела делать. И Библия говорит, что однажды они увидят эти добрые дела. Почему я не покидаю Украину? Я буду продолжать делать добрые дела. То, что Бог мне сказал делать, я буду делать. Пока сейчас они пишут протокол, хорошо, мы послушаем их. Потом Бог сделает так, может быть через год, через 2, через 10, через 5, Бог сделает так, чтобы они увидели добрые дела, которые мы делаем. Это Библия говорит, только этим самим мы можем победить зло. Зла нельзя победить злом. Если ты хочешь больше посредством зла победить еще зла, ты только умножаешь зла. Но единственное, как сократить, уменьшить зла, это посредством добра. Правильно? То есть мы способны победить, потому что, допустим, как человек может победить тьму? Темнота в этой комнате. И ты говоришь, давайте еще закроем и то, давайте еще выключим то. Тьмой ты не победишь. Тьму будет только больше тьмы. Но если ты хочешь, чтобы тьма ушла, тогда принеси свет. Если ты хочешь, чтобы зло ушла, принеси добро. Конечно, это не логично для ума человеческого. Допустим, для меня это не совсем логично благословить своих врагов. Но Бог знает, что только таким образом ты можешь приобрести своих врагов. Аминь. То есть Бог прав в любом случае. Даже если ты не согласишь, но Бог все равно прав. Никуда не денешься. Аминь. Бог прав. Мы можем победить зло только добром. Поэтому Бог говорит, когда тебя злословят, продолжай делать добрые дела, чтобы они потом прославили Бога. Это значит, они потом будут давать Богу славу. Так дальше. Давайте посмотрим, пожалуйста, 13-14 стихи. Я продолжаю теперь то, что я не говорил в прошлый раз. 13-14 стихи. Итак,
будьте покорны всякому человеческому начальству. Библия говорит крестьянам в этом местописании. Крестьяне, вы здесь? Верующие, вы здесь? Бог говорит, будьте покорны всякому человеческому начальству для Господа. Даже не ради их, не ради начальства, но ради Господа. Для Господа будьте покорны. Царю ли, как верховной власти, правители ли, как от него посылаемым для наказания преступников и для поощрения делающих добро. Братья и сестры, поймите, каждый уровне общества, общения, Бог ставит структуру. Начиная с государства. Государство должен быть правитель, или президент, или как он назовет, премьер-министр, или то. Правители мы должны благословлять и повиноваться им. Мы, конечно, вы помните, вы знаете, конечно, вы ходите, мы живем в нашем обществе, правда? Мы знаем, что люди говорят про наши правителей, про президента, про правительство, как люди проклинают. Почему мы здесь, в церкви, и вообще вне церкви, мы, христиане, не проклинаем правительство и власти? Потому что Библия говорит, что покоритесь им, повинуйтесь им. Бог поставит всякую власть. Любую власть ставит Бог. Вы слушаете, да? И наша обязанность, как... Я знаю, что я вижу, как люди переговаривают друг с другом. Вы недовольны. Да, слушайте. Вы можете недовольны вашей власти или вашим правителем, допустим, президентом ты недоволен или кем-то ты недоволен власти. Но ты говоришь, почему они есть? Почему, как это, я не верю, что это Бог поставил их. Слушайте. Народ, я по-другому скажу, Бог ставит над народом такой правитель, какой он заслужит. В данном этапе. Конечно, среди нас есть хорошие, порядочные, христиане. Но не только по нас Бог смотрит, не только нас, только немножко из общества. Но поэтому мы проповедуем Евангелие, чтобы побольше людей на Украине пришли к Богу, чтобы мы могли заслужить лучшего правителя и царя. Вы слушаете меня? То есть, это не случайно любой власть. Даже когда коммунизм был, это был тот правитель, который народ заслужил тогда. Народ, Бог ставит в каждом народе, какой правитель он заслуживает. Аминь? Какой начальник. И, братья и сестры, это не наше дело спорить. Это не наше дело ругаться. Наше дело повиноваться и молиться за них. Чтобы Бог улучшил их и улучшил вообще, поставить свой людей. Аминь? Now, когда мы говорим о власти, Библия, допустим, говорит здесь, что повинуйтесь, 13 стихе. Итак, будьте покорны всякому человеческому начальству. Очень часто мы думаем, что речь идет только о президенте, о правительстве, о законе. Нет. Вы знаете, всякому человеческому начальству повинуйтесь обозначает всякому. Всякое значит всякое. Там, где человек есть твой начальник. Допустим, в семье, начальство есть в семье. Какое начальство в семье? Вы слушаете меня? Кто? Кто глава семьи? Муж. Братья и сестры, особенно слушайте здесь. Вы сестры здесь? Не убедительно. Сестры, женщины, вы здесь? В каждом степени общества есть кого власти, начальство, кого Бог ставит во главе. В семье, допустим, глава семьи есть не дети. Не дети должны диктовать остановку матерям и отцам, что им не делать и так далее. В главе семьи есть папа. Отец есть глава семьи. Если нету отца, глава семьи есть кто? Жена, мама. Если нету, если, допустим, если мама, допустим, не будет повиноваться папу, то в этой семье не будет порядка. Потому что дети, следовательно, не будут слушаться от матери. И так далее, и так дальше. Если, мама пренебрегает отца, дети будут то же самое делать для мамы. Против мамы. Поэтому порядок есть порядок. Дети, вы знаете, особенно подростки. Очень часто дети думают, что они умнее своих родителей. Есть такое. Особенно когда тебе 16 или 17.
Ти думаеш как это они запрещают на дискотеку ходить? Как это мне запрещают туда? Как это мне? Я уже такой 17. Как это я буду посуду мыть? Не, нельзя, ты что? Я это самое, школьник, закончил школу. Или что-то такое. То есть, это бунтарский дух. Это, мир по-мирской. То есть, плоть толкает. Но, если вы, как дети, не будете повиноваться своим родителям, Библия говорит, что такие дети не могут долго жить на земле. Это во-первых. Но вторая опасность заключается в том, что дети, которые не слушаются своим родителям, их дети тоже не будут слушаться им. Вы слушаете, что я говорю, да? То есть, порядок есть везде. Допустим, есть порядок на работе. На работе, допустим, есть начальник. Начальник отделения, цеха и так далее. Ты говоришь, у меня такой начальник. Слушай, если ты там работаешь как христианин, братья и сестры, мы должны не просто слушаться, мы должны двойное работать. И я вам скажу почему. Библия говорит, единственный способ, это в духовном мире, это в церкви, это на работе, это в семье, как человек сможет перед Богом заслужить повышение, возвышение. Это на работе, это в семье, это в церкви, это перед Богом, это перед людьми. Единственный способ, как человек может заслужить повышение, возвышение, это только посредством, то скажет, смирение. Ты должен сначала себя смирить, тогда Бог тебя поднимет. Ты должен себя смирить под твоим начальством, под твоим начальником. Библия говорит, гордому Бог противится, а смиренному Он дает благодать. Он даст тебе благодать, Он повысит тебя. Слушайте мне, пожалуйста. Библия говорит, всякий из вас, кто хочет стать начальником, первым, большим, пускай сначала станет слугой всем. Братья, слушайте. Единственный способ нам стать великими, стать большими, это уметь служить чужому человеку. Допустим, ты работаешь на фирме, и ты говоришь, это не мой, какая мне разница? Они все равно без этого так и нас грабят. Они берут тебе такую зарплату, а мне дают 100 гривен. Слушайте, я говорю вам как христиане, вы слушаете меня, да? Я говорю вам как христиане. Если ты говоришь, что ты будешь просто как ты хочешь работать, ты не будешь служить по-настоящему, даже в мирском работе, Бог никогда тебя не поднимет. Это то же самое, что, допустим, я пришел на работу сегодня, и я говорю, начальник, поставь мне директором, допустим. Я хочу, то есть очень все хотят. На заводе, кто работает, твоя плоть говорит, давай повышение сразу, побыстрее повышение. Но даже если тебя повысят, слушай, ты все равно упадет, рано или поздно. Потому что ты не прошел уроки, ты не прошел обучение, ты не прошел навыки жизни, то, что надо. Это с одной стороны. А с другой стороны, потому что это против принципа Божьего Слова. Библия говорит, единственный способ, как человек может повышаться, это если он сначала станет слугою. Если ты не служил, если ты даже делал, вы знаете, есть некоторые, которые служат по словам, когда начальник есть, да. Но слушайте меня, слушай. Но перед Богом, Бог знает, что это ты, лестью, это лесть, это не служение. Ты просто, допустим, начальник убедился, и он был обманут. И скажешь, ты такой хороший, на тебе, стань начальником отдела. И ты стал этим начальником, но на самом деле ты не служил перед Богом. Бог все равно это видит. Слушай, я тебе гарантирую, я тебе напиши. То, что я говорю, напиши мои слова. Я тебе гарантирую, что рано или поздно ты потеряешь это место. Потому что ты нарушил Слово Божье. Ты не можешь перешагнуть Божье Слово. Библия говорит, тот, кто хочет стать большим, должен сначала быть слугой. Если ты не научишься служить чужому человеку, ты не станешь хозяином твоих дел. Если ты не научишься служить мужу, ты никогда не станешь респектабельной матерью. Если ты не научишься служить другому человеку, другим людям, которые ты не знаешь, просто служь, просто быть добросовестным. Братья и сестры,
Сегодня я хочу, чтобы ваша работа стала для вас не работой, а служением. Служи добросовестно, как христианин. Библия говорит, только тот, кто будет служить, будет слугой в своем деле. И это может быть в семье, это может быть на работе, это может быть, где еще? В обществе, по государству. Только тот, кто будет служить, именно служить, как своему, как свое дело. Только тот станет большим. Ты не можешь избежать этот закон. Ты можешь, конечно, по-всякому, но такие потом попадают в тюрьму. Такие потом попадают под арестом. Такие потом попадают под банкротство. Потому что Бог-то есть на небе. Поэтому, братья и сестры, я вам скажу хороший совет. Не ищите быстрого продвижения без пота, без поти, или как называется. Без пота. Чтобы заслужить и чтобы завоевать что-то по-настоящему. И чтобы эта вещь осталась. Надо потеть, надо работать, надо трудиться. Без труда любое приобретенное вещь, оно временное. Кто-нибудь понимает меня, не? Now, Иисус говорит, тот, кто хочет стать большим, пускай станет слугой всем. А затем он говорит, тот, кто хочет стать первым, пускай будет рабом всем. Now, заметьте, что я говорил. Вы не поняли. Слушайте еще раз. Если ты хочешь просто быть большим, стань слугой всем. Но тот, кто хочет быть первым, первый отличается от большим. Первый это из больших первый. То есть из больших ты первый. Кто хочет стать большим, пускай станет слугой всем. А кто хочет стать первым, пускай станет не слугой всем теперь, а рабом всем. Вы не заметили разницу? Кто-нибудь знает, что такое разница между слугой и рабом? Не, я не понял. Это значит, если слугой, ты служишь. Но если раб, вообще ты подтверждаешь свое желание. У тебя свое желание нет. Ты просто выполняешь желание твоего господина или начальника. Ты раб, абсолютно. Ты покорил свою волю вообще твоему начальнику. И только такой человек начальник ставит первым. Вы слушаете меня? То есть у него не только нету ропота, нету недовольства, нету возражения, только такой становится первым. А, конечно, ты можешь быть большим, если ты будешь все равно так служить, но не до конца, Бог все равно видит. Ты станешь кем-то, но не самой. Вы понимаете, что я говорю? Поэтому Библия говорит, что, братья и сестры, повинуйтесь своим начальникам. Как Господу. Ты говоришь, как это я буду ему слушаться? Я лучше его 100 раз. Он такой пьяный, он такой гулящий, он такой то, такой другой. Если ты лучше его 100 раз, поэтому ты и должен показать, насколько ты лучше, как это ты лучше, когда ты не можешь служить человеку, кому ты лучше. Вы знаете, есть братья и сестры, которые ходят к нам в церковь, они имеют свои предприятия и так далее, они начальники, и они мне говорят часто, я не знаю, что мне делать, как себя вести, с этими верующими, которые приходят к нам работать. Потому что кто-то говорит, то есть они иногда не работают, иногда так. Они говорят, эти начальники мне говорят, я теперь христианин. Когда я был в миру, я знал, как разбираться с этим. Я ругался, я клонялся. Но теперь я не могу это делать. Как мне себя вести? Вы знаете, что я всегда говорю им? Я говорю, если особенно он верующий, и он хуже неверующего работает, значит, церковь, выгоняй его. Все. Просто выгоняй его. Он неверующий. Библия говорит, я поставлю вас головой, а не хвостом. Бог говорит, что верующие призваны быть первыми везде. Лучшими везде. Первыми, лучшими. Если он верующий, он докладывается, как бы говорят, он выкладывается. Полностью выкладывается. Он делает свою работу не как человеку, а как Господу. А вы скажете, а как суровый, начальник? А если он суровый начальник, то есть беспорядочный начальник или злой начальник,
Давайте посмотрим. 1 Петра 2:18. 2:18 там же. 1 Петра 2:18. 18 стиха по 21. Слуги со всяким страхом повинуйтесь господам. Но слуги тут имеется в виду, конечно, не слуги, которые это самое. Имеется просто подчиненные. Так? Подчиненные или слуги со всяким страхом. Вы слушаете меня? Со всяким страхом повинуйтесь господам, верующим, неверующим. Знаете, есть такие люди, которые просто потому, что их начальники верующие, они говорят, это же мой брат во Христе. Слушай, они никакого уважения уже нет. Они уже его не уважают. Допустим, Володя, или Саша, а он тут его начальник. Это не по-библейски. Я говорю, это не по-библейски. Написано, любой начальник твой, он верующий или он неверующий. Значит, если он неверующий, это еще не повод, чтобы его пренебрегать. Или ты знаешь лучше его, это, поэтому ты и должен посчитаться лучше. Написано, даже со всяким страхом. То есть уважением, не просто с уважением так, уважают, а со страхом. Повинуйтесь своим начальникам. Написано, слуги со всяким страхом, повинуйтесь господам. Не только, слушайте даже, не только добрым. Не только добрым, на тебе его. Не только добрым и кротким, но и суровым. Повинуйся со страхом. Потому что мы говорим, мой начальник неверующий, у меня такой муж. Боже мой, не дай Бог. Конечно, понятно, что если бы он был верующим, если бы он ходил в церковь, у нас бы не было проблем. Слушай, если бы он ходил в церковь, лучше ты, но если ты не будешь слушаться Слову Божьему, повиноваться своему мужу, как со страхом, как Господу, все равно ничего бы не получилось. То, что работает Слово Божье, она работает и так, и так. Некоторые прикрывают, что у меня начальник неверующий, или у меня новообращенный начальник, или у меня муж неверующий, или муж новообращенный, и прикрываясь этим, говорят, поэтому я не могу его слушаться, поэтому я не могу его, повиноваться ему. Он-то не понимает, он же не понимает, он же такой вообще новообращенный, он вообще алкоголик какой. Мой муж ничего не может, это я всегда была хозяйка. Это не Божий принцип. Если ты хозяйка, ты поможешь ему состояться. Ты поможешь ему стать мужем крепким на самом деле. Ты поможешь ему стать руководителем. Ты поможешь ему стать главой в вашей семье. Написано, повинуйтесь. Повинуйтесь начальникам вашим, не только добрым и кротким, но даже и суровым. То есть неверующим мужам, и неверующим начальникам, и неверующим президенту повинуйся. Вы слушаете меня? Со страхом, уважай человека. Ты не обязан уважать человека. Особенно если он твой начальник. Кто ты такой? Ты бунтар. Не говоришь, что я верующий, я не могу. Я верующий, я не могу. Ты бунтар. Неверующие не должны ничего лучше нас делать. Если ты бизнесмен, я верю Богу, чтобы ты стал лучшими там, в этой области твоей. И поэтому, если ты набираешь своих верующих, если ты набираешь верующих в твою фирму или твое предприятие, и они не лучше работают, чем неверующие, пускай они идут читать свою Библию. Да, написано. Вот 19 стих. Ибо то угодно Богу, Библия говорит, и суровым, и жестоким лидерам вашим повинуйтесь. Ибо, 19 стих, ибо то угодно Богу, если кто, помышляя о Боге, переносит скорби, страдая несправедливо. Братья и сестры, Бог сам осознает, что слушаться неверующему людям, это значит, или суровым людям, это значит, где такой, где, перенести неприятности, то есть страдать, то есть что-то тебе неугодно и так далее. Алло, и Бог говорит, если ты страдаешь ради Бога несправедливо, что это хорошо. Богу это известно. И Он даже говорит, это лучше. Лучше, чтобы вы страдали несправедливо. Лучше, чтобы вас угнетали.
Когда вы правы. Слушайте, многие люди, они делают такие скандалы, когда они правы, и их относятся, как будто они не правы. Слушайте, именно тогда тебе не надо вообще ничего делать. Бог, видишь, что я прав. Они меня используют несправедливо. Бог говорит, давайте прочтем еще раз, 19 стих. Ибо то угодно Богу, если кто, помышляя о Боге, то есть ради Бога, переносит скорби. Вы слушаете меня? Ради Бога. Если скорбь вообще стоит перенести, только ради Бога. Только Божьей скорби. А скорби за свои глупости или за свои ошибки, конечно, это тяжко уже перенести. Вы слушаете меня? Потому что без Бога ты уже будешь перенести. Будешь уже больно. Страдая несправедливо. То есть лучше страдать несправедливо, это счастье уйдет. Чем страдать за свои глупости. Бог говорит, что когда даже тебя угнетают и страдают несправедливо, благодари Бога за это. Особенно ради Бога. О, вообще ликуйся. Почему наши, как мы называем, диссиденты, или как мы называем, писатели, которые при Советском Союзе уехали, диссиденты. Почему наши диссиденты, когда они возвращались из изгнания, почему они стали героями? Почему они стали знаменитыми сразу? Потому что их гнали, они страдали за они страдали несправедливо. И гнали за истину. И гнали за правду. Они страдали несправедливо, поэтому Бог рано или поздно таких людей все равно поднимет. Рано или поздно, напишите это. Поэтому если ты работаешь где-то, и тебя все ругают, ты говоришь, это штунда, это баптист. На него можно грузить работой, его можно, несправедливо, угнетать его. Он на все пойдет. Он дурак вообще, он вообще ничего не понимает. Хорошо, все, хорошо. Ты сделай все. А потом давайте посмотрим концовку. Посмотрим концовку. То получишь награду. Они, которые избегали работы, или мы, которые страдали, все равно от это несправедливо. 20 стих. Ибо, что за похвала, если вы терпите или страдаете, когда вас бьют за проступки? Что за похвала тут? Тут нету счастья. Если тебя бьют, ты страдаешь за твои же поступки неправильные. Тут нету счастья никакой, тут нету хвала. То есть, если тебя бьют, ты не виноват, и тебя бьют, но терпи-то. То есть, чего ты тогда жалуешься? То есть, тут нету никакой хвалы от Бога. Когда вас же бьют за проступки, но если делая добро и страдая, терпите, ибо именно это Богу угодно. Когда ты делаешь добро, ты угождаешь Богу, и ты страдаешь при этом, то слава Богу. 21 стих. Ибо вы тому призваны, потому что и Христос пострадал за нас, оставив нам пример, дабы мы шли по следам Его. То есть, этим самым Бог говорит, не бойтесь страдания. Не бойтесь, то, что не будет тяжело, или что-то. Если Бог за это, если Бог на твоей стороне, если ты страдаешь за правду, за добро, если ты делаешь людям хорошо, почему я не боюсь? Вы не представляете себе, сколько давления у меня, на меня, за эту работу, за то, что мы делаем. Вы не представляете себе. Сколько атак, сколько неприятностей. Но я радуюсь. Наоборот, слава тебе, Господь, за привилегию. Страдать за имя Твое. Потому что я знаю Библию. Именно таких людей Бог возвещает в HFC. Поэтому вы слушаете нашу церковь, больше всех церквей. У нас больше 500 таких церквей по Украине. Все ни о ком не слышали, не говорили, как нас. Не потому что мы лучше все, нет. Но потому что все нас больше гонят. Больше всех гонят. И мы терпим. И мы благодарим Господа. Библия говорит, не бойся страдания. Принести страдания ради Бога. Если это ради Бога, наоборот, тебе повезло. Библия говорит, Иисус сам страдал незаслуженно. И поэтому Бог возвестил его, возвещал его и дал ему имя выше всякого имени. Все, я заканчиваю. Последнее. Посмотрите 15-16 стихи. Еще другая сторона, где мы должны повиноваться Богу. 15-16 стихи. Ибо такова есть воля Божья,
где мы должны стоять. Братья и сестры, когда мы повинуемся начальникам, даже суровым, что мы делаем? Мы сияем во тьме мира сего. Какой область еще нам можно сиять? Где мы должны сиять? Посмотрите 15-16 стихи. Ибо такова есть воля Божья, чтобы мы, делая добро, заграждали уста невежеству безумных людей. Добро может заграждать уста безумных людей. Вы понимаете, что я говорю? Допустим, в нашем обществе люди, некоторые люди не любят, когда ты говоришь правду. Но Бог говорит, не начинай из-за этого делать плохо. Допустим, давайте вернемся в домашнюю обстановку. У нас есть тещи и свекрови. Правильно? Правильно. Если честно, большинство жены и невестки не любят свои тещи и свекровь. Если честно, большинство. Но не потому, что эти тещи и свекрови неправы всегда. Не потому, что они виноваты или вообще абсолютно все свекрови плохие. Нет. А это всегда из-за того, что невестки и жены не имеют плода Духа Святого. Они не умеют терпеть, они не умеют понимать с точки зрения этой свекрови или этой тещи и так далее. Поэтому Библия здесь говорит, даже если они суровые, даже если действительно свекрови или родители или начальники плохие, Библия говорит, продолжай ему делать добро. Допустим, твой начальник на работе, он плохой, он вообще не годный, он тебя гонит и так далее. Конечно, ты не грешишь. Есть некоторые люди, которые мне говорят, что мне делать, когда начальник давит, чтобы я переспал с ним. Конечно, ты это не делаешь, потому что это грех. То есть мы не говорим о грехе, то, что незаконно. Мы говорим вообще о добро. То есть, допустим, он суровый, он тебе, это самое, Библия говорит ему, ибо такова есть воля Божья, чтобы делая добро, продолжай делать ему добро, продолжай ему помогать. Даже если он суровый, он плохой человек, продолжай ему помогать. Ты думаешь, что ты теряешь. Это данный момент. Ты думаешь, что ты теряешь. Но в конце концов, твои глаза откроются, что слава Богу, что я так помогал этим людям. Потому что этим самым ты закроешь уста невежества злых людей. Братья и сестры особенно. Сколько из присутствующих здесь жены, когда они пришли к Богу, их мужья были злее направлены, то есть плохо направлены, то есть относили плохо. И даже, может быть, ругали вас, или, дрались, или, не воспринимали вас. Так, сколько из этих теперь после вас, благодаря вашим уступчивым, они пришли к Богу? Через вас. Видите, сколько людей? То есть, потому что, если мы будем ругаться тоже, мы будем тоже спорить, вы знаете, они никогда не придут. Но есть, Библия говорит, если мы будем продолжать все равно делать добро, мы будем все равно готовить им кушать. Кто когда-нибудь слышал о Смит Вигглсворт? Смит Вигглсворт. Идите купить его книгу. Это один из самых большой помазанник 20 века. Бог его так помазал, что он даже воскрешал мертвых. Минимум 14 или 18 человек он воскресил из мертвых. Я вам расскажу, как он, Смит Вигглсворт, каким образом он пришел к Богу. Послушайте внимательно. Он пришел к Богу, когда его жена раньше ходила в церковь, да? Вы слушайте меня, слушайте внимательно. Он закрывал ее на улице, он бил ее, он выгонял ее из дома, он даже закрывал ее на улице. Однажды он закрыл ее, когда она ушла в церковь, он ее не пускал дома. Он знает, что она не пойдет гулять, потому что она христианка. И однажды, в 10 часов вечера, зимой, он закрыл ее на улице. И она всегда ночевала, вы знаете где? У пороги, у двери. Зимой. И когда он открыл дверь, и она зашла, она сказала, мой дорогой Смит, как дела? Начинай целовать его. Спасибо. Я здесь, конечно, холодновато сейчас, но да, она говорит, мне сейчас холодно, я сниму свой пальто, и говорит, привет, что тебе кушать? Готовить кушать. Хорошо, пюре. И пошел в кухню, и готовил, и говорит, что тебе кушать? Она накрыла стол, говорит, присядь, дорогой Смит.
Он говорит, я бью шок. Он говорит, я хотел, я так себя чувствую, чтобы я хотел сам себя расстрелять там. Я такой дурак, я такой негодный, я такой суровый, я такой бессовестный. И она такая благородная. И он сокрушался, он упал на колени там, плакал. Боже, прости меня, но жена, прости меня. И благодаря поступке жены, он стал самым большим помазанником, который в 20 веке еще видел. Аминь. Бог хочет, да. Бог хочет, чтобы мы своими поступками, хорошими, побеждали зло, и чтобы мы привели других людей к Богу. 16 стих говорит, как свободные, не как употребляющие свободу для прикрытия зла, но как рабы Божьи. Братья и сестры, мы свободные люди, правда? Если мы хотим, мы можем пить, если мы хотим, мы можем не пить, если мы хотим, мы можем курить, но мы свободные люди. Но мы не используем наши свободы для прикрытия зла. Некоторые говорят, я христианин, и, конечно, вы знаете, все уважают христиан по всему миру. Они говорят, христиане это порядочные люди. Возрожденные христиане это хорошие люди. И когда люди это знают, ты можешь, конечно, это использовать, чтобы прикрыть зла. Ты вроде бы делаешь хорошо, то ты верующий. Пришел как шапка верующий, да, а внутри поступает как злой. Бог все равно рассудит таких людей. Допустим, в Швеции была такая же церковь, есть такая же церковь, слово жизнь называется, пастор Ульф Экман. Вы знаете, когда они начали, они такая агрессивная церковь, очень хорошая церковь. И люди все их ненавидят, эти шведы, их просто не любят, потому что они лютераны, а эти такие свободные. И просто их гонят везде. Но, когда нужно, это городской власть, это город Упсала, когда нужны люди государственных работы, на государственные работы, когда нужны люди в аэропорту или в министерстве какой-то. Знаешь, что государство делает? Городской администрация, они звонят пастору домой. Несмотря на то, что их не любят, но они знают, что они порядочные люди. Они говорят, ваши люди лучшие работники, везде. Ваши люди сами добросовестные, везде. Ваши люди ничего никогда не украдут, везде. Ваши люди можно доверять, хотя мы вас не воспринимаем. Они, если есть вакансия где-то в городе, какой-то фирме, они звонят туда, в церковь. Дайте нам работника, дайте нам того, потому что эти верующие показали себя искренними верующими. Но, допустим, если бы кто-то пришел в эту церковь, мы свободные, но мы не используем свободу для прикрытия зла. Есть некоторые люди, которые используют церковь для прикрытия своих злых дел. Все равно Бог раскроет. И таких людей теряют больше, чем они даже имели раньше. Они двойное теряют. Поэтому, братья и сестры, давайте не будем использовать нашу церковь и нашу веру как прикрытие плоти или дела зла. Давайте будем христианами на самом деле. Давайте будем светить в мире тьмы. В тьме мира сего. Мы есть свет, сияющий во тьме. Давайте скажем, я есть свет для твоей семьи. Я есть свет для своего родства. Я есть свет, которого Бог выбрал и которого Он поставил, чтобы светить в тьме моей семьи, во тьме моего родства, во тьме моего общества, во тьме моей работы. Я есть тот свет, который избранный Богом, чтобы явить Его свет. И я это буду делать во имя Иисуса Христа. 17 стих говорит, всех посчитайте. Братья и сестры, хамство – это не крутость. Хамство не делает никого почтения. Есть некоторые люди, и я тоже был таким, как в миру, когда я был в дискотеке и так далее. Я думал, что если ты никого не будешь уважать, что ты крутой. Мы хорошо одевались хорошо, и, выглядели хорошо, и мы не уважали никого. Особенно такие, которые старше нас чуть-чуть. Мы думали, что мы такие крутые из-за этого. Хамство. Это тебя не делает честь. Унижает тебя. Это теряет лицо человек. Вот написано, что посчитайте всех.
Любой человек достой уважения. Даже если он алкоголик или бомж. Научитесь, как христиане, уважать всех. На работе у себя, дома, своей семьи. Даже своих родственников, которые никуда не годны. Уважай их все равно. Библия говорит, это то, что мы должны делать, как христиане. Говорит, посчитайте всех. Это, если бы я был на вашем месте, я бы выучил этот стих наизусть. И я бы записал его. 1 Петра 2:17. Всех посчитайте. Братья и сестры, научись посчитать и маленьких, и больших. Научись посчитать и бедного, и богатого. Научись просто быть благородным человеком, который указывает, или который оказывает каждому человеку должное почтение. Аминь. Бог говорит, почти всех. Ты не теряешь ничего, если ты уважаешь кого-то. Абсолютно. Ты не теряешь ничего. Наоборот, ты приобретаешь. Посчитайте всех. Всех посчитайте. Братство любите. Братья и сестры, мы есть такие, какие мы есть. Христиане. Мы есть члены одной церкви, одного тела. Библия говорит, братство, то есть церковь. То есть друг друга любите. Братья и сестры, в эту церковь ходят и профессора, и академики, и депутаты ходят в эту церковь. И богатые, и миллионеры ходят в эту церковь. Но и бомжи тоже ходят в эту церковь. И алкоголики ходят в эту церковь. И наркоманы ходят сюда. Но наша обязанность, как христиане, это принимать всех. Приютить всех. Обнимать всех. Но они братья и сестры наши. Если они уже приняли Иисуса, какие бы они ни были, независимо от статуса, независимо от класса, Библия говорит, люби. Не просто уважай всех. Миру мы уважаем всех. Но в церковь мы любим всех. Вы слушаете меня? Братство любите. Братство любите. Ты мой брат, ты моя сестра. И я улыбаюсь тебе. Принимаю тебя. Да, ты не такой, как я хотел, чтобы ты был пока. Ты еще не совершенный. Да, я знаю. Ты еще не такой, как христианин должен быть полностью. Но я знаю. Но я все равно благодарю Бога за ту благодать, которую в твоей жизни, что Он тебя спас. Он тебе открыл глаза. Ты стал детем Царства Небесного. Верующих всех надо любить друг друга. А потом Библия говорит, Бога бойтесь. Если человек не боится Бога, у него нет, он не мудрый человек. Потому что написано, страх Господень, это начало мудрости. Если человек не боится Бога, он распутный человек, он человек распутства. Если человек не боится Бога, у него нет достоинства никакого человеческого. Если человек не боится Бога, он не остановится ни перед чем, ни перед грехом, ни перед просто человеческим отношением, ни перед чем. Бойтесь Бога, бойтесь Бога. Потому что я боюсь и уважаю Бога. Я люблю Бога. Я не могу позволять себе некоторые вещи. Бога, бойтесь. Но в этом списке вы заметите, что единственного, кого мы должны бояться, это Бога. Мы можем любить людей. Мы можем уважать людей. Но мы боимся не людей. Мы смели как лев, потому что мы праведные. Но мы боимся Бога. Библия говорит, бойтесь Бога, но людей любите и уважайте. Библия говорит, а царя, что такое царя? Начальники. Царя чтите. Чтите царя. Братья и сестры, давайте будем посчитать царей нашего государства. Давайте будем посчитать наших депутатов, наших президентов. Давайте будем посчитать царей нашей семьи, наших мужей, наших родителей, наших жен. Давайте будем посчитать царей нашей церкви, наших лидеров, наших пасторей. Царей, написано, царей чтите. Всех посчитайте тоже. Братство любите. Но Бога бойтесь. Царей чтите. Братья и сестры, делая это, мы приносим свет, тьму мира сего. Давайте станем. Давайте закроем наши глаза, будем молиться. Скажи Богу, Господь, я хочу светить, как свет в этом мире.
Я хочу быть свет, сияющий во тьме на самом деле. Помоги мне на месте работы быть лучшим. Помоги мне в семье быть послушным. Помоги мне, Господь, на работе быть примером. Помоги мне везде, Господь, быть примером благочестивой жизни. Давайте помолимся Ему. Закрой свои глаза. Бог присутствует с тобой. Может быть, тебе тяжело это делать, но Бог может помочь тебе. Богу не трудно помочь любому человеку. Давайте закроем наши глаза и скажем: Господь, помоги мне быть таким, как Ты хочешь, чтобы я был. Помоги мне быть христианином на самом деле. Помоги мне быть светом во тьме. Помоги мне, Господь, быть христианином с буквой большой. Помоги мне, Господь, быть примером своей семьи, быть послушным. В семье помоги мне быть послушным дома. Помоги мне быть послушным на работе. Помоги мне быть примером на работе. Помоги мне в обществе быть такой, какой я должен быть. Поверьте, вы есть свет, который Бог поставил там, где вы находитесь, чтобы быть примером, чтобы сиять во тьме вашего времени. О, Господь, мы благодарим Тебя за это слово сегодня. Мы славим Тебя, Господь, за то, что Ты проговорил нам сегодня. Ты хочешь, чтобы мы были христианами, не только словами, но Ты хочешь, чтобы мы были христианами на деле. Господь, я прошу и молюсь за эту церковь, чтобы мы действительно стали свет, сияющий во тьме, чтобы мы стали примером благочестия и благочестивый образ жизни, благодетельной жизни, везде, куда бы мы ни шли. Господь, дай нам благодать жить порядочный образ жизни. Дай нам благодать быть примерами Твоей Христовой жизни. Я благодарю Тебя, Господь, что Ты помазываешь всех нас на это. Господь, если есть какое-то горе, какие-то проблемы, за которые переживают присутствующие здесь сегодня, Боже, я прошу Тебя, прикоснись к каждому, разреши эти дела во имя Иисуса. Я повелеваю всяким делам дьявола разрушаться. Я повелеваю всяким делам дьявола уйти прочь. Я повелеваю Тебе, дьявол, убери Твою грязную руку из жизни всех верующих, присутствующих на этом месте. Мы молимся во имя Иисуса, что Ты поражен, дьявол. Господь, я молюсь, чтобы Твоя слава и сила прикоснулась к нам, изменила нас, подкрепила нас и поднимала нас во славу Твою. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Да слава Господу.